Так. Продолжаю тему 53 бригады. разребаю ваши поведомления в телеграмме. И вот я читаю. Здравствуйте, мой муж в 53-й бригаде. Есть что вам рассказать. Не могу к вам дозвониться. Дальше. Он обратился к врачу и врач написал, что ему нужно лечение. Очень много информации. За зарплату им платят 44 тысячи. Все они заходят на позицию на ноль. Муж в пехоте, а зарплату обещано не платят. Как-то там по документам делают, что они не на нуле. Мужу до сих пор не выдали зимнюю куртку, теплый спальник. Каримат говорят, нет на складе. Нет на складе, потому что Ербака шукаете под жопой вместе с Кириллом Тимошенко. Пане президенте, вам задаю вопрос. Дальше. Заводили по 10 человек на позиции. Там столько пацанов полегло. Нам все может мой муж рассказать. Но вам все может мой муж рассказать. Подробно я военным не очень разбираюсь. Летом они были в углероде. Но суть не в этом. Зарплату ему за АУ заплатили 56 тысяч, это на 39 тысяч меньше, чем должны были, потому что шо, правильно, комбаты, пиздец, как на Ермак, так комбаты. Он был на позиции, до конца месяца лежал в госпитале. Но самое интересное... Копаем, 23 ноября. Поехал на ВЛК. Оставили копать. Со спиной должен пройти выемка. нерву. нервов. Выдали лопату. Сказали копай. Не будешь копать, отказник. А потом вы, гандоны штопани, стоите со свечечкой на видеокамеру над могилой бойца. Розказуючи, він загинув в бою за Україну. Воно то, звісно, так. Но він, якщо загине, то не в бою за Україну. А й за те, що Гандон штопаний ВЛК послав його хворого з лопатою копати ями. А двохметровий підарас лисий, кошевий на сцені 24 серпня, медальку отримує. Только не пойму, за який хер.